Доброго дня! Я представник Київського района районного відділу. Головного управління ДСНС України в Одеській області, провідний інспектор служби цивільного захисту Баца Вадим Васильович, сьогодні в загальної освітній школі інтернат номер 87 по вулиці Львівській в місті Одесі було проведено уроки безпеки життєдіяльності, на якому було піднято питання стосовно безпеки в побуті дотримання правил пожежної безпеки. Наведено приклади основних причин пожеж та наголошено на основні правила пожежної безпеки, яких слід дотримуватися. Сейчас... Компьютер. Компьютер тоже электроприбор. Ой, тяжело. Тяжело. Концерт тоже электроприбор. Ребята, думка. Ну а пожар может быть, хотя не большой Поэтому вот в связи с этим, допустим, случилось у вас там короткое замыкание в проводке, началась плавиться проводка. Что вы бы вы сделали вот в такой ситуации? допустим? Что нужно делать? Как ты поступил, Настя? Назарялся от электропроводной розетки, и ты видишь, что здесь идет дым. Какой вид дыма? Надо, ну, если взрослого, сразу взрослого. Если нет, то надо посадить пожарника. Правильно. В а... квартиру значит, надо что-то нарушить. Надо убить двери и сам, и ну... Это когда дым заходит да. в квартиру с коридора, да? Да. Правильно. Надо влажная тряпкой... ...по периметру двери. Да. И пригрызть сверху. И пригрызть в коридор. или счетчик из э, ав, автомата. ну а да, автомат защиты называется. и э, быстро выбежать и начать вызывать э, по 101. да, пожарную службу вызывать можно. молодцы, запомнили. взять огнетушитель. ну а допустим нет дома что нужно сделать? Выбежать через розетку. по какому Значит, я учитель математики в школе для слабовещих детей. У нас дети плохо видят, но кроме всего они очень любопытны. И вот ваше предупреждение о том, чтобы они не трогали всякие может быть опасные может и не опасные предметы брошенные или, или там оставленные кем-то. Нам, нам очень трудно их убедить, чтобы они не трогали это. Им, у них такое любопытство, что нужно обязательно посмотреть. И вот эта ваша лекция, она нам просто необходима. Вот это постоянное напоминание, что нельзя, нельзя, это опасно для жизни. Поэтому мы приучаем детей, собственно, и ваши работники нам помогают в этом, что необходимо, если какой-то предмет, неизвестный предмет вызвал, вызвал интерес, и рядом никого нет то нужно вызвать, у них у всех мобильники есть, и нужно вызвать по номеру 101. Такое мероприятие очень полезно для наших детей, которые имеют слабое зрение и большое любопытство.